Дергунов Владимир Александрович, вы его тоже знаете, по-моему, они выступили перед нами также. Ну, это фанаты своего дела. Вот одним словом, одним предложением надо сказать, фанаты своего дела. Да, пожалуйста, сразу. Уважаемые коллеги, дело в том, что я виноват, когда был министром образования Татарстана и вице-премьером правительства, поставил тогда перед нами задачу разработать для детей современный воспитательный проект. Настоящие проекты разрабатываются не один год. И вот, прежде чем я расскажу про этот проект, мне хотелось бы, чтобы в Актанышском районе к нему выработали какое-то свое отношение. Как он вам? Нам было бы интересно ваше мнение. Два слова о том, где я живу и работаю. Я последние 15 лет живу и работаю в Марийском заповеднике. Ко мне приезжают школьники. Вот, и там рождаются новые книги и проекты. Когда-то я возглавлял Федерацию детских организаций Татарстана, и Ментимир Шарипович Шаймиев был почетным президентом нашей федерации. Я был вице-президентом. И когда мы переименовали пионеров в наследники в Татарстане, Ментимир Шарипович сказал замечательную фразу. Он сказал: кто же может быть против наследников? И это действительно была важная для нас фраза. Мой учитель Олег Викторович Морозов, которого вы все знаете, как в тот период, когда он работал начальником управления внутренней политики администрации президента России, он поддержал мои детские проекты, и они во многом сейчас становятся общероссийскими. Вот это мой центр, моя любимая дорога на работу. Если учесть, что я когда-то работал в Федеральном министерстве образования в Москве на Чистых прудах и работал в правительстве Татарстана, курировал университеты и научные организации, я вовремя понял, что все-таки я практический педагог, и мне надо разрабатывать свои проекты, писать книги. И на 15 лет последних я этим занимаюсь, помогаю классам подружиться. И сегодня многие педагоги и директора школ согласятся с тем, что нам не хватает современных программ для воспитательной работы со школьниками, которые бы с учетом возраста помогали ребятам подружиться, овладеть многими видами деятельности, а в старших классах выбрать профессию. Ко мне приезжают многие сотни педагогов ежегодно, и даже в прошлом году, в период непростой пандемии, у нас много было гостей из разных регионов, ну, в прошлом году по Волжье. Книжка моя «Секреты дружного класса», надеюсь, до сих пор есть в каждой из ваших школ. Это книжка, настольная книга классного руководителя. И закончил работу над еще одной книжкой, о которой расскажу чуть позже. Хочу с вами поделиться своими переживаниями. Вот в Москве есть у меня коллеги, с которыми я не совсем согласен. Вот этот доктор наук, профессор Алексей Васильевич Волохов, утверждает, что взрослые не должны детям давать программы, потому что дети сами способны выбрать, в какой деятельности им участвовать. Что дети сами способны понять, как патриотами какой страны быть. И я считаю, что это не педагогическая позиция. Что вот такие люди в Москве, причем во главе очень многих общественных структур, связанных с воспитанием, вот это неправильная позиция, уменьшение роли педагогов, воспитания и возвеличивание роли только самих детей от того, что дети сами все знают. Нам 25 лет не давали серьезно заниматься программами воспитания. А посмотрите, я хочу обратить ваше внимание, как это было на Украине. Ну, Первый канал показывал такие. На Украине за 20 лет воспитали людей, которые в скаутских организациях, ну, на Украине скауты называют как? Пластуны. И эти пластуны за 20 лет, посмотрите, какое воспитание было на Украине. Вы посмотрите на эти кадры. Это тысячи и тысячи детей, которых обрабатывали. Они понимали, что взрослые люди не будут против России настроены. Они понимали, что взрослых не изменить. Но детей вот так вот воспитывали. Нам не давали заниматься воспитанием, а там вот это процветало. И на самом-то деле вот эта вот русофобия, которая насаждалась на Украине, она вылилась в 2014 году в очень грустные события на Майдане. Вы видите эти кадры, жесты все серьезнее, дети все агрессивнее. Если есть немножко звука, добавьте звука чуть-чуть. Это школьники собрались около школы на Украине. Попробуй найти звук. Нет, только через джек.
Это целое поколение на Украине, так ведь? Да, Игорь Иванович. Это начиная со школьной скамьи. Не так просто там вот. Ну, вы же состояние знаете, какова обстановка на Украине сейчас. Видите, дети вот перед школой вот так поступить. Ну и надо там переворошить. И в этом смысле, конечно, для нас это урок. Это зеркало, в которое посмотреть и не сделать так. Заново кузалдана кетиранмайық мына біздің балалар мына көресің мектеп башына шығып. У нас в Татарстане есть то, чего нет во всей России сегодня. Это Республиканский родительский комитет. О том, что важно раз в полгода путешествовать по России, у нас у всех есть машины. Ну и другие идеи, обращенные к родителям. И знаете, это они поручили нам разработать проект «Содружество поколений». Содружество поколений, старшие и младшие. И взаимопонимание в семье, взаимопонимание в школе. И вот перед вами баннер «Дорогой созидателей». Это главный баннер Республиканского родительского комитета. Содружество поколений. Посмотрите на эту взлетающую звездочку. Вот эта красная буковка «Д». Это, наверное, наши бабушки и дедушки. Они у нас такие еще из советского прошлого. Вот эта вторая синяя буква «Д» – это наши родители 90-х годов. А белая – это нынешние дети. Нынешние дети необычные. Мы с ними разговариваем, а они слышат по-другому. Например, папа говорит дочке: «Эй, дочка, одень тапочки, а то заболеешь. Эй, красотка, одень тапочки, а то заболеешь». Мама говорит: «Ты что, не слышала, что папа сказал?» Дочка говорит: «Папа сказал, что я красотка». И в этом смысле у детей свой язык, и нам нужно содружество поколений. И хотел бы вам показать, почему, какие программы мы предлагаем использовать, и почему они интернет-программы очень востребованы могут быть сегодня. Ну вот описать личность школьника, это интеллект, чувства, ценности. И ребенок растет, сначала физиологические потребности, мы все это знаем. Но в начальной школе появляются потребности безопасности, принадлежности и теплых доверительных отношений. Это в 5, 7, 9 лет, начальная школа. И программа, которую я вам привез, называется «Следопыты». Вот помогите мне, Наталья Леонидовна, пожалуйста. Программа для младших школьников называется «Следопыты». Кстати, обратите внимание на эту наглядность. У нас давно не было в школе ярких, больших, наглядных форматов. Почему? Мы же в гаджетах, мы на мониторах. Следопыты. Ну, по-татарски это будет звучать «эстабарлар», правильно? «Эстабарлар». Красивое слово. Да. Обратите внимание, начальная школа – это возраст пытливых. Вот на стенде видно 3 ступеньки. Моя семья, малая родина и мой Татарстан. Посмотрите, какой галстук с элементами государственной символики Татарстана. И компьютерная программа. Энгелов просил меня не показывать подробно. Я просто пролистаю кадры. Это игры, это мультики «Горы самоцветов», сказки народов России. Ну вот у нас звук, наверное, так и не появился, да? Попробуем, на всякий случай. Вдруг что-то у нас тонкий джек не включился. Ладно, не страшно. И копилка песен. Копилка лучших детских песен в караоке для этого возраста. И эта программа в онлайн открывается свободно на любом компьютере, в любой школе. Это очень важно. Программа «Следопыты», «Эстабарлар». Хочу подчеркнуть, в сегодняшнем детском движении очень важны ролевые игры. Играем следопытов. И это идентичность. Они понимают, что они должны быть пытливыми, внимательными. Начальная школа. И посмотрите, какая символика. Ведь это же этническая идентичность, принадлежность к своей республике. Мы разработали галстуки для всех регионов России. Эти галстуки для всех регионов России сегодня, из многих регионов у нас заказывают, мы их для начальной школы, мы их распространяем. Средний школьный возраст, потребность освоения много видов деятельности, разные виды деятельности, и особенно это важно мальчишкам. Мальчишкам не хватает видов деятельности, они все время ищут, как бы на улицу поскорее. Программы «Наследники». Борислав. Российская государственная символика. Нам не хватает такой программы в 4-5 классе. Буквально небольшой период, чтобы помочь ребятам осваивать гражданскую идентичность, идентичность нашей страны, нашей федерации. Программа очень богатая. Это песни, это полезные навыки, это копилка добрых дел. И особенно мне нравится в этом
я пропускаю. И особенно мне нравятся мультики про все регионы России. Наш сайт позволяет писать письма друзьям из других регионов. И вот мне кажется, итогом нашего разговора сегодня, может быть, мы договорились бы о том, чтобы провести семинар для ваших классных руководителей и научить их этим программам. Научить их пользоваться этими программами, использовать и привлечь к этому старшеклассников. Лучшие сюжеты были в советское время, последние годы были немножко коммерческими, не самые хорошие. Но мы выбрали лучшие. Сюжеты киножурнала «Ералаш». Это программа «Наследники». И посмотрите, какой галстук нам удалось создать. Это действительно галстук триколор. Я написал про галстук несколько стихотворных строчек. Пусть разные мы, но друзья все равны. Наш галстук – частица флага страны. Примеру героев мы будем верны. Наш галстук – частица флага страны. Мечты для успеха, как крылья, нужны. Наш галстук – частица флага страны. Есть флага-частица на галстуке нашем. Пусть станет Россия сильнее и краше. Вот такие строчки мне удалось написать. И эта программа «Наследники» для ребят 4, 5, возможно, 6 класса. Возраст, когда еще они хотят играть, когда они еще сдружаются. И особенно мальчики любят выполнять разные виды деятельности. Например, я с ними тренируюсь разложить костер, завязать морские узлы. Когда они тренируются перенести пострадавшего, часто образуются пострадавшие. Да. Но самое главное в нашей программе старший школьный возраст. Программа «Бенилек», которую я создал со своими коллегами 30 лет назад. За это время десятки тысяч наших воспитанников стали успешными по программе «Бенилек». Мы учим мечтать. Говорят, что богатый не тот, у кого нет денег, у кого есть деньги. Богатый тот, у кого есть мечта. Мечта очень важна. И по большому счету в старших классах это самое главное. Помочь каждому. Научиться думать о своем будущем. Именно о своем будущем. Но я не буду тут свои сюжеты показывать. Десятки тысяч воспитанников с 90-х годов сегодня приходят и говорят мне спасибо. Например, один из самых ярких воспитанников программы «Бенилек» Артем Алексеевич Сдунов. Вы наверняка слышали об этом человеке. Он долгое время работал министром экономики у нас. 5 лет он был премьер-министром Дагестана. Вот я на фотографии, я в Дагестане по приглашению премьер-министра и его советников. Он сейчас губернатор? Он сейчас глава Мордовии. Он сейчас глава Республики Мордовия. И я приезжал в Дагестан 2 года, помогал организовывать там воспитательную работу. Кстати, посмотрите, кто на кадре слева находится. В Махачкалу прилетел из Лондона Тимур Серазиев. Наверняка знаете этого собственного корреспондента Первого канала. Да. И Ленар Фарахович Сабиров, советник по социальным вопросам. И Тимур Серазиев, это мои воспитанники. Мне есть чем гордиться, и я хотел бы распространять этот опыт. Что я хочу сказать? Когда мы поможем старшеклассникам найти дело, они найдут главное в жизни. Смысл. Смысл быть созидателем, смысл двигаться вперед, смысл поддерживать содружество поколений. И вот эти программы, они связаны все вместе. Обратите внимание, в начальной школе ролевая игра, следопыты. Средний школьный возраст, наследники. Наследники – это тоже ролевая игра, тоже ролевая идентичность. И еще отношение к России. Это сегодня очень актуально, и этого нет нигде в России сегодня. По большому счету я впервые презентую, именно я решил приехать к вам и рассказать, понимаю, что вы один из наших самых ярких союзников в этой работе. Алексей Васильевич Волохов, про которого я уже говорил, он, к сожалению, за 30 лет возглавляя Международный союз детских организаций, сделал так, что нет ни одной методички за это время в Москве, ни одних курсов для вожатых. За это время ни одна программа не была написана, хотя он доктор наук и профессор. Мне больше всего обидно, что он сегодня очень активный. Посмотрите, в 2013 году я приехал в администрацию Путина и показал свои программы и проекты. И через полгода после этого Владимир Владимирович подписал указ о создании российского движения школьников. Беда в том, что деятельность российского движения школьников сейчас координирует Алексей Васильевич Волохов, который
когда-то работал в ЦК комсомола и сыграл не очень хорошую роль. И мне не хватает в РДШ. Я езжу в Москву, я езжу в это российское движение и показываю возможности, настоящие возможности детского движения. Посмотрите на эмблему РДШ. В центре эмблемы книга. Дело в том, что книга действительно сегодня очень важна, и эта книга в моих руках. Эта книга в моих руках. Мы пишем с моим другом, казанским писателем-фантастом Сергеем Челяевым, мы пишем трилогию фэнтези «Три кольца силы», связанную с эмблемой РДШ. И это настоящее современное фэнтези. Нас двух писателей из Казани. И первая книжка называется «Хайра и ее команда». На что похоже название? Тимур и его команда. Тимур и его команда. И знаете, ровно 80 лет назад Аркадий Петрович опубликовал «Тимур и его команда». А мы книгой «Хайра и ее команда» приглашаем школьников создавать свои команды, чтобы делать добрые дела. Чтобы делать добрые дела, чтобы помогать людям. Фэнтези это не просто. В фэнтези герои должны быть привлекательными. Они должны быть отважными, честными и добрыми. Родители приезжают в мой центр, и я езжу по Татарстану очень много в последнее время. Мы пропагандируем простые идеи. Нам нужны общие с ребятами ценности. Знаете, что хотят дети? Дети хотят очень простого. Они хотят, чтобы было интересно. Они хотят, чтобы было интересно. А мы хотим, чтобы было и полезно еще. И в этом смысле вот надо, чтобы ценности взрослых и детей соединялись. Интересно и полезно. Очень важны нормы жизни. И доброте надо учить. И этим нормам жизни надо следовать. Следопыты, наследники. Возможность пропагандировать нормы жизни. И наша фэнтези. Следующий элемент воспитательной модели содружества поколений. Элемент, который мы забыли. Вы знаете, мы забыли навыки. Мы сейчас в городах не умеем испечь хлеб. Ну, разумеется, уже утратили уход за скотиной, навыки. Даже починить одежду уже многие не могут. Мы настолько вот стали потребителями, что простые навыки, а бабушки и дедушки это умеют. Они так много умеют. И очень хочется, чтобы мы этим навыкам учили сегодня ребят. Чтобы навыкам, полезным в жизни. К сожалению, фотографий очень мало российских. Вот одну только я нашел, видите, тут бабушка с внучкой. Месяц теста. Полезные навыки. Надеюсь, что вы согласитесь со мной, это актуально. При том, что это можно делать в каждой семье. У папы своя мастерская. Главное, чтобы аккуратно с детьми своими позаниматься. Приучать к рукоделию какому-то. Девочки с мамами, с бабушками и так далее. Идея, которая понравилась родителям в Татарстане, что раз в неделю, в субботу, 40 минут надо поиграть. Это называется час содружества. Условное название. Час содружества. Но семья, которая в субботу может поиграть с детьми, дети, взрослые, это очень важно. Взрослые мне говорят, нам некогда. Я говорю, дорогие мои, 40 минут можно найти. У нас есть стиральная машина, у нас холодильник, у нас горячая вода течет. И еще игра детям очень важна. Детям нужны наши эмоции. В игре мы дарим детям эмоции. Посмотрите. Раз в неделю 40 минут поиграть с родителями. Это составная часть нашего проекта, где родители играют со своими детьми дома. Программы, которые я вам показываю, они тоже помогают этому. Кстати, видите, мама, не торопясь, с ребенком чем-то занимается. Задача проекта «Содружество поколений» – раскрыть активность родителей, научить их простым навыкам общения и воспитания. Очень важный элемент следующий – проекты семейные. Семейные проекты, они простые. Пойти на экскурсию. Но договориться все вместе пойти на экскурсию. Детям это важно. Отправиться в поход – это вообще здорово. Вы знаете, что детям в походе столько будет воспоминаний ярких, потому что дети ищут наших эмоций, а в походе эмоций много. Кстати, вот этот папа, наверное, в походе много покажет. Туризм. Путешествие по стране. Я считаю, что раз в жизни семья должна бы съездить в Санкт-Петербург. В Санкт-Петербург и посмотреть, как это построено. Мы сейчас с механизацией так не построены. Но Санкт-Петербург это удивительно.
Вот, кстати, это Москва, на слайде это Москва. Ну и завершаю я тем, что мы с родительским комитетом республиканским планируем проводить республиканский фестиваль Содружества поколений на Большом озере, где будут собираться активные родители с своими детьми в палатках. Если из Актанышского района будут желающие в этом принять участие, пожалуйста, присоединяйтесь. И я проехал уже 40 регионов. Этот фестиваль позволит родителям пообщаться с лучшими в России, много красивых регионов России. А также проходит много впечатляющих. Я считаю, что в школах должно такое появиться. И дети, они потихонечку будут, это в библиотеке можно выставить. Причем с дарственной надписью автора. Пусть они читают, пусть они создают свои команды. И если вам это интересно, если вы видите в этом потенциал, я бы предложил провести в апреле семинар для классных руководителей. И научить их этим технологиям Ильи Ивановича. Вот. На самом деле вот этот уголок школьного движения, его достоинство в том, что он крупный, мобильный. Его можно принести на родительское собрание и рассказать, что это за программа, что это за символика, почему она актуальна. Ну и качество, конечно. Мы слишком много видим на мониторах. А реально? На реальных носителях. Вот проект на этом мой завершается. Я даже могу понять, куда я взял свой путь. Извините, ради бога. Да. Ну и вот этот вот уголок, мобильный уголок. А это я, Владимир Александрович, кандидат педагогических наук, директор Центра лесное чудо-консультативно-методического. Мне было бы очень интересно мнение вашего района, педагогов, вашей науки об этом. Резюме, Владимир Александрович, конкретно вот для нашего района, исходя из этого, ваши предложения. Я бы предложил Актанышский район для того, как экспериментальная площадка для реализации этого проекта, разработанного полностью. Подготовить классных руководителей в апреле, 9 мая принять в наследники, причем впервые в России 9 мая принять в наследники, это так символично, Борислав. Где-то 15-19 мая, там день семьи, Всемирный день семьи, принять следопыты, там, где папа, мама, семья, активная семья, принять следопыты. А осенью встретиться и отчитаться о работе, что получилось у нас, посмотреть, подвести итог. В нынешних условиях это непростая тема, мы этим тоже сталкиваемся. Каждодневно у нас это проблемный вопрос, во всяком случае. Интересный проект. Против, как пилотный район, пилотная площадка по реализации этого проекта. В каждой школе наверняка есть родительский комитет, вот именно общая встреча, где с вашим выступлением, где говорят об основах педагогики, мне кажется, очень важно, когда происходит, родители видят, формируется тоже ценностная модель, поэтому это тоже один из моментов. И плюс, вот, когда классные руководители, они получают сразу все инструменты, все программы, это достаточно быстро все внедряется. То есть это интерактивные программы, все классные часы, они проходят, да. И плюс родители тоже активно используют эти программы. И более конкретизируя, давай до августа месяца, если будут определенные результаты, еще лучше было бы. Вот тоже идея, очень нравится, День Победы. Какое-то торжественное мероприятие, так и принятие там насильник. Ну, посмотреть надо, Розалия, это вам давай. Школьники, но часть касается, что я сама из сферы дошкольного образования, мне кажется, что одна из актуальных вопросов сейчас вообще образования, это вот как раз вопрос воспитания, например, события последних месяцев, которые мы видим, да, это проблема просто. Вот, я извиняюсь, Наталья, а вот те картины насчет украинцев там, украинских школьников, это яркий пример. Не дай бог наших детей вот в таком формате будут выступать, но доведем их до такого состояния. Это же видно по глазам, это фашисты, будущие фашисты. Не зря вот такое отношение. Все это начиналось давно уже, 90-х годов. Вот результат уже, вот им сейчас 20 лет, да? Вот сейчас они как выступают. И какое отношение между Украиной и Россией. Это давно велась эта работа. Если мы эту работу не будем вести у нас, точно так же можно получиться. Так что поэтому это очень такое тонкое. Да, и, да, момент технологий, которые, то есть незаметно их
внедряется да, в какой-то маске. Поэтому и то, что воспитание, оно также актуально и для детских садов, и для дошкольного образования, и, наверное, вот один из проектов, который по дошкольному, это включение родителей. Вот об этом уже сейчас говорят, и те проблемы, которые они возникают, потому что, к сожалению, в какой-то момент показалось, что образовательные организации, да, и родители по разные стороны были. Нет, это всегда так должно было быть. Если родители отделяются от школы, там не будет результата, не только там в воспитательном процессе, и учебном, по качеству обучения там результатов не будет. Поэтому это аксиома. Родители, учителя, ученики, вот это одна среда должна быть. 100% согласен. Да? И поэтому здесь вот, в том числе это не только для школы и для детских садов, то есть это выстраивание и создание программ для конструктивного, созидательного взаимодействия и включения пап. То есть поэтому, что касается дошкольного образования, здесь также мы проводим сейчас семинар, возможно, с выездом, когда есть опыт включения отцов. И как показывает практика, когда папы включаются вообще в этот процесс, все идет достаточно по-другому, они конструктивны и, к счастью, уходит та эмоциональная агрессивность, потому что мама достаточно эмоциональная, и если вы отслеживаете соцсети, видите, да, какие реакции на какие-то события, то папа в этом отношении проще, и папа гораздо больше, они более деятельны, поэтому вот один из проектов, который есть, это вместе с папой, который, в общем-то, мы тоже готовы показать, учить, потому что у нас это всероссийские проекты, он поддержан, это как включение родителей в процесс воспитания, то есть начиная прямо вот с детского сада, ну и, соответственно, когда родители включаются, начиная в дошкольном, то он уже дальше и в школе становится сторонником и уходит с этой потребительской позиции, он становится просто партнером. Да, вот, кстати, программа, которая для малышей следопыта, то есть с удовольствием у нас, например, в детских садах старшие подготовительные группы, что касается и гимны, и песни, и вот эта символика особенно, то есть очень важно, вот Александр об этом не сказал, что вот что утрачено вообще в воспитании, это принадлежность, да, а что у детей формирует чувство принадлежности. То есть чувство принадлежности – это внешняя атрибутика. То есть, и мне кажется, очень важно, когда дети там узнают друг друга там, по галстуку, по значку, ну и в дошкольном детстве, в детских садах мы это используем, это тоже, то есть, приносит колоссальный эффект. Поэтому если будет желание, то есть проведение семинаров именно, то есть и для родителей, и для педагогов, это по формированию, по включению родителей в воспитательный образовательный процесс, правильно, партнерских отношений. Спасибо.